Obrigado. соответствующий земельный участок и определенные площади под украинской э, церкви. На сегодняшний день это предусмотрено и действующим законодательством, поэтому, что и и, имеется юридическая составляющая нашей встречи. И, и э, техничка заключается в том, что мы обязаны провести общественные слушания по, по разработке детальной территории от э, строительства украинской церкви. Я хочу предоставить слово э, архитектуре Валерию Николаевичу, представителю Украинской церкви, который даст пояснение по этому проекту. И откинуть в сторону какие-либо там негаразды, чтобы обсуждать какую-то политику, еще что-то. Это провести общественное слушание. О, Спасибо. Пожалуйста. А, е, якщо ви дозволяєте, то я як е, директор приватного підприємства Укрпоєкту е, доповім вам всі деталі по розробці території для розміщення е, е, храму. Господа, с такой культурой, четыре парковки для службового транспорта, для

вся система движущих и фронтовых еще уже заниматься сами, то можно забирать шутки, но если пытались, то я буду вдоль спросить можно пытаться. Пытаемся, спокойно, что заходить. Запытание, можно? Да. Меня зовут Сергей Владимирович, инженер-строитель и представитель архитектурно-строительного надзора нашего города. По поводу вы представляете проектные силы, правильно? я, может быть, чего-то не знаю, но порядок начала строительства, он оговорен в ДБН нашей Украины, и я не помню, чтобы для храмов была отдельная какая-то строка. То есть я могу точно сказать, что за техническими условиями подоснабжения, подоснабжения канализации никто не обращался. Я знаю, что декларация начала строительства в дня, а строительство начато. То есть вы не подумайте, что я что-то имею против. Я говорю как инженер-строитель, просто как служа служащий, даже да, как, как не гражданин Гиподара. Ой, как гражданин Диплодара. Я, я понял ваш вопрос <класс> и ладно, то, что, э, разработка транзитной документации предшествует развитию и, и последующим шагам по строительству объекта. Э, на основании утвержденной транзитной документации э, забор. За Має право отримати містобудівні умови і обмеження на розміщення, і проєктування цього об'єкту, і, і далі для проєктування безпосереднього об'єкту по містобудівнику умову. Вихідними даними для проєктування об'єкту є завдання на проєктування і, і технічні умови від і, всіх комунальних служб, які забезпечують всіма варті е, е, комунікації. Е, при розробці детального плану е, були отримані викопівання з генерального плану, викопіювання з генерального плану міста і е, ця викопка, це, це кінування, пройшло е, через всі ці е, е, комунальні служби, які вказали на е, викопіювання. Е, Размещение своих инженерных порядок, чтобы их можно было приключить. Те, которые эти приложения до выходных дат, и в высшем Директор водоканала Калашников Сергей Владимирович. Когда мы давали согласование, мы в своих бумагах, которые мы предоставили, написано, что сетей в районе строительства нет. Имеется в виду, что при строительстве не будут повреждены или здания и проектные сооружения храма не попадут на существующие коммуникации. С нами согласовывали только отсутствие сетей. Тоже я самое знаю, что подписывали бумаги по энергоснабжению, что там нет сетей, что там нет телефонных сетей, что там нет канализационных сетей. То есть вот такие бумаги выдавал Теплодар в Значит, что касается существующих... То есть я к чему вообще то есть вы можете сразу ответить на вопрос, что храмы строятся по-другому. И все. И храм, не обсуждать эти технические храм, подробности. Храм, Я считаю, что должен быть подрядчик, есть проектный институт, есть держава установлена процедура. И начало будівництва начинается только после подписания декларации на начало путавництва. Вы согласны? Да, то есть, если для храма есть какие-то исключения, то, пожалуйста, скажите. Храм это является общественным объектом. Мы разрабатываем до одного до общего для всех общественных зданий служебного района. И, для и <связываем> э, порядок, состав порядок кинематографии, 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 то есть для этого объекта он един для всех объектов его мире. И для, для начала строительства храма э, идет по порядку, как мы по поменять, разработка проекта. Утверждение проекта, это имеется в виду и прохождение экспертизы. Вот. И после, того, после утверждения проекта идет подача декларации государственной контроль за строительством, и после этого начинается стратегизм. Возможны подготовительные работы на, по э, декларации о начале о подотворительных работах. Если такой, такой, такая декларация есть, то возможно подготовка участка к строительству. Если нет, значит, нужно будет ее получить. Что касается ограничений и наличия сетей, то проект детального плана предусматривает такие разделы, как вертикальная планировка и инженерное обеспечение, и инженерные сети. Инженерные сети в детальном плане подключение существующих площадочных сетей к существующим сетям, которые указаны на геймплане, к существующим геймплане. Ну для этого надо если, получить согласование. Да. Если там существующие сети указаны на геймплане, там изменения уже изменения не были там продолжены, то в типических условиях эти вопросы будут осуществлены и указаны конкретные точки подключения. После этого уже будут разрабатываться конкретные по каждому разделу подключения к региональным Что касается ограничений на этих участках, существует два ограничения, которые связаны с прохождением войскового перерыва передачи камня на территории, которые имеют свою охранную зону. При разработке детального плана охранная зона не задействована, сотовой связи, ручки сотовой связи, которые имеет свою охранную зону в размером 18 квадратных метров, которая не затрагивает размещение основных зданий на, э, участке э, разработки Что касается санитарных норм по э, мощности излучения этой э, сти, э, станции, то э, размещение в горско-черкесском пункте санитарного зонда э, ограничивает мощность исключения на уровне 2,5 микроватт по сантиметру квадрата, которое позволяет на уровне 6 метров э, от уровня земли строить здание в 100-метровой зоне. И э, таким образом на этой территории позволяется размещение здания в высоте 2,5 Если есть вопросы еще, касается э, отдела Махиток, имеет, так сказать, свои видения на то, каким должен быть храм. Я так понимаю, что еще все, что все, а и эстетические вид, а свои предложения по. Это знание концепции. При разработке проекта предусмотрены по, по детальному плану я имею в виду разработки проект. На да, общее количество прихожан 150-200 человек. Но вот, занять и для достичь таких, таких показателей. На самом деле, что какой-то... Починатися процесі розрахунки проєкту і по закупленням, і передбачені по по, по. для розміщення на, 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 на території храмового комплексу, дозволяють там будівлі, пантарки, після для спалювання записок, які повинні бути спалені після сміту. Смітні збірники для того, щоб збирати місце, сміття, організувати, поселити території, передбачення благоусті повинен, повинен бути добре. Рано немає. І хотіли зробити такою, ну, місто Теплодар з такою ізюминкою, щоб сюди приїжджали люди, щоб і на вінчані, і на хрестини, щоб воно було дійсно дуже гарно. І На сьогоднішній день починаємо цю велику справу, і я думаю, що разом всі ми маємо зробити, щоб це було. Ми з вами тут на землі тільки цими гостями рано чи пізно кожному з нас доведеться тут залишити, маємо. Як говорив мій покойний ректор, маємо лишити після себе якийсь дуже добрий слід. Я думаю, всі люди, які прилучаються до цього будівництва храму, Господь їм дасть свої нагороди. Хочу сьогоднішній день у деякі є непорозуміння сказати, ми не претендуємо ні на що чуже. Бо Господь сказав, не пожидає нічого чужого: ні осла, ні коня, ні жінки, ні нічого. Нам чуже не потрібно. Є кожна е, е, релігійна громада на сьогоднішній день по законодавству має Право на існування, кожна людина в нас є свобідна воля вибору, кожна людина ходить в цей храм, цей молитовний дім підтримує ту чи другу конфесію, як вона заважає за потрібне. Я ще раз наголошую, щоб не було різнотолків. Нікого ми не запрошуємо, нікому ми нічого не хочемо, ми з депутатами розмовляли, бо я свою позицію доношу. Хто хоче зробити собі піар на цьому, хто хоче зробити собі якісь політичні дивіденди, це не до нас. Ми не є політична організація. Ми є релігійна громада, і ми просимо тільки одного сприяння від міської ради. І все. Більше нам нічого не потрібно. Коштів не потрібно. Ми далі будемо, скільки ми зможемо. Зможемо збудувати храм, збудуємо храм, далі ми будемо цю територію розвивати, так щоб вона дійсно, діти, які приходять сюди в парк погуляти, щоб вони могли побачити цей гарний дерев'яний від старовину, можна сказати, цей храм, цю територію. Там далі є розміщення і дитячої площадки. І дуже багато чого там є заплановано, але все не зразу і все не за один рік. Все воно буде помаленьку створюватися. І вважаю, що ми найперше в місті, так само, як у нас в селі, в мирному, звідки зараз я там так само є настоятелем, у нас є там п'ять релігійних громад, ми між собою знайшли порозуміння, кожен має своїх парафіян, кожен має все, і ми друг друга нічого не робимо, просто мирно живемо, дійсно як християни. Бо якщо ми будемо говорити одно, а робити друге, то тоді наші слова будуть пустими і наші слова будуть неправди. Як ми знаємо з Івангелії, що батьком неправди є діяння. І всі ці люди, які говорять одно, а роблять друге, рано чи пізно все воно вийде за що, Може, які будуть побажання, бо деякі парафіяни говорять, що храм буде маленьким, освячується хамі. Я думаю, що з часом, якщо він буде маленький, у нас є архітектори. І все можна добудувати, все можна розширити і все можна зробити. Можемо бачити, по прикладу, монастиря в місті Теплодар. Спочатку було одне, потім добудували, зробили друге, добудували, зробили третє. Як підходить настоятель монастиря, як підходить цим парафіянам, які там приходять. Так само, я думаю, і нам ми будемо, якщо буде нам вистачати, значить буде вистачати. Буде потрібно більше. Ми будемо збирати збори парафії, будемо вирішувати. Добудовувати, не добудовувати, будуть на це кошти, не будуть це кошти. Це є ну, якби воля всіх парафіян, які будуть приходити до парашювати. Може, якісь запитання, готові відповісти. Быстріше построїти? Да. У нас є пане Касир, пан Ігор, і бістріше, що построїти, він потреба каже що гроші. Не, не, не. Не, не. Не, не. Не, можно сказать, что договоры закончились. И с вашего ответом можем принять решение о подтверждении тайных законов. И э, побажаем э, нас и Батюшки, и все, да, для того, чтобы этот храм был построен как можно быстрее, и чтобы мы уже могли використовувати цю нагоду по, по храму. І якщо запитання немає, то можна сказати, что, що обговорення закінчене. Учение, да, чисто юридическая составляющая. На ближайшей сессии Депутатского горсовета будет принято соответствующее решение с формулировкой, как там будет правильно про затвердженного плана Это будет первый наиближайший юридический такой шаг. Потом приблизительно через месяц, но очевидно, на следующей сессии будет принято дополнительное решение Депутатского горсовета э, с реализацией данного проекта. Да, шо, юридический проект. Ну и в целом, какая необходима помощь, какие необходимые шаги со стороны Типлодарского, Теплодарской местной рады будут выполнены для того, чтобы в нашем, в нашем городе появился еще один храм. Храм мира, куда люди могут прийти, духовно отдохнуть и так далее. Обязательно всесторонняя помощь туда будет. Спасибо.